привет, пацаны, с вами Ван, Даня, Никит и Коля. Короче, сейчас мы идем в сторону речки, сейчас походим по берегу. Данил там подобрасывает удочку, да? Ты как идем? Кого? Зимнюю с берега. А, ну зимнюю уходит с берега. Там говорят, что уже растаяло немножко на лягушатнике. Сейчас мы туда сходим, посмотрим. Только если мы туда проверимся. А что там? Да, может сейчас быть. Ну рыба должна, да, быть? Не знаю. Ну ладно, ребят, сейчас мы сходим, проверим, а для вас запишем. Кто первый идет? Ребята, все мы уже тут на речке. Да. Короче, мы походили, я поснимала для вас здесь небольшие кадры под музыку. Сейчас вы посмотрели их, его смотрим. Смотрите, сейчас мы здесь походим по берегу, посмотрим. Даня сказал, если будет увидеть тут рыбу, значит подзакидывать. Если не увидит, значит мы пойдем отсюда. Смотрите. When every hour could be the last, why would we wait? Why would we... Ты зачем кидаешь? Погоди, давай, иди поднимайся. Ребята, почему у меня на канале упала активность? Ну, прошло... Никита, помолчи там. Ребята, давайте вот под этим видео наберем, не знаю, ну, хотя бы 5 лайков. Глубоко. Ладно, ребята, сейчас мы поднимаемся по горке вверх. Сейчас будем ходить по берегу и смотреть, что как тут. В некоторых местах уже растаяло, так красиво выглядит. А в некоторых местах до сих пор лед. Да. Там вот вдали, смотрите, вам, наверное, будет плохо видно. Но там вот вдали, но я вот обведу, там попробую обвести. Руку бери. Вон там вот у нас находится желтый завод небольшой. Давай, иди. Ну вот, ребята, давайте напишем комментарий, поставим лайк, репостим данный видеоролик, поставим колокольчик. Иди! Коля вообще так долго идет, ребята. Вот посмотрите, как он идет. Молодец. Пропустил наконец-то. Никита говорит, что это шалаш для костра. Ребята говорят, что там лед вскрылся, и сейчас они пойдут рыбачить. Сейчас для вас это засниму. Но если не для костра эта палатка, то напишите в комментарии. Короче, Данил нам дал ложную информацию. И ему показалось, что здесь тень, это как будто открылся лед сам. Вот мы ходим сейчас по такой пристани небольшой. Вот. Все, четвером тут. Да, сходим сюда, попрыгаем. Туда? Какая? Больше 2 метров. Ну вот сюда, говорю, пойдем прыгать. Нет, там лед еще. Вот.
Видите, просвет какой? Давай, запусти туда палку просто. Подождите, я Да не так, держите меня. Давай, Даня, аккуратно только. Я тебя убью, если ты сломаешь. Шел. Нормально тут глубина. Тут нормально? Я не буду спускаться. Действительно, нету. Где-то тут. Короче, ребята, мы сейчас где-нибудь здесь неподалеку разведем костерчик. Ага, только еще почистить сначала надо. Ну, почистим. И, короче, там пожарим хлеб и что, сосиски. Колбасу. Колбасу, сосиски. Ладно, давайте, ребята. У меня замерзли ноги сильно. Мы развели уже с пацанами костер. Давай, Даня, подкидывай. Маленький, но согреться можно от него сейчас. Мы выкопали такую небольшую яму. Примерно снега тут, не знаю, ну, мне по колено. Это примерно сантиметров здесь 70 точно есть. Подкидываем. Мы чуть не провалились под лед. Да, но они... Ой, ребята, ноги чуть-чуть уже согреваются. Чуть-чуть очень. Вот все тут уже заняты. Иди грейся. Никита там ломает деревья. Даня тоже тут. Нога согревает. Сейчас надо от снега вот прям замерзшая. Блин. Вон у меня кроссовок, ребята. Покажи свой предок. Данил. Никита одел перчатку на ногу. Тепло. Тепло? Давайте вместе. Мы Погоди. греемся. И че, блядь, тоже замерз? Ты-то в баллоньках, мы одних спортивках. Это не баллонки, блядь. Че ты материшься? Вот Чё ты он смеешься, матерится. блядь? Хэштег пишите, то, что не матерился. Ветки А вот пускать еще не- раз потепление. Никита вообще нормально. Что ты делаешь? Дымок. Никита, одевайся, если мы на природу. Потеплее бы оделся. Чё сейчас я, блядь, греться буду? Да вы их ломайте. Ребята, у нас все ноги замерзли. Мы Жопу. разожгли небольшой костерчик. С Никитой мы сняли носки, потому что очень холодно. Вон у меня носок сушится, вон у Никиты. А Коля в А мне носках. вообще охрененно. Дань, дай Да, он в палок. сапогах, потому что. Дай Да убери палок. ногу. Да, блядь, подождите, мне холодно. Да не дуй ты. Пальцы, ребята, уже согреваются потихонечку. Но все равно холодно. Тут Вот жар так. стоит У меня небольшой. все коленки замерзли. Вот у меня, ребята, они мокренькие, видно. Вот. Сейчас мы посидим, вон, поедим Ой, сраный снег. и, короче, носок посушу. пойдем. Чё? У него носок подгорел. В натуре? Я уже не могу, у меня уже слезы. Почему? Потому что этот, Потому что поплакать захотел. потому что... Ты чё за говно? Там вот у нас Данил идет, ему просто по Ну колену. вообще надо насрать. Мы хотели сначала дойти до того берега. Блин, Никита, оторви, пожалуйста. Блин! Подержи мой носок. Блин, жарко очень. Ничего, зато Вот тепло. так вот, да. Я не знаю, как я буду ботинки одевать. Ребята, вот так вот я сижу. Бля, еще и варежки замерзли. А я в ногу стрельнула. А, Я носок горит. Блин, носок мой, подними мой носок, горит. Дай мне сюда его. Да, Никита вообще сгорел. Ребята. Ребята. Грейтесь быстрее. На! Коля, грей. Три! Давай, смотри, оторви. Теперь этот... Тут, ребята, очень горячо. Ваш Макс. Даня, покажи сюда на камеру. Блядь, Капли, блин. шнурок. Да у меня Покажи. пизда шнурку. Ребята, на меня все капли. Погоди. Оторви. Никита, дай сюда вот эти варежки. Никита, оторви варежки. Да ёбаный в рот. Да не матерись. Да и у меня причина. Еще вторую. Да ёбаный. Ой, я Что вы вторую. хотите мне, знаете, как штаны все замерзло? Да, блядь! Я кушаю. А у меня больше всего жопа. А где мой-то хлеб? Мне дай. Нету твоего хлеба. Дайте Ну мне не мой, да твой. колбасу Дай мне. будете?
Больше. Да не, я тоже буду. На. Бля, прожег, блин. У вас есть маленькая. Я на кожу прям прилетел. На. Ребята, мы орем по одному. Ты, блядь, свои потники убери от меня. Да, дай колбасу. Ждете. Да ни колбасу не взял. Убери, блядь, придурок, сука. Если что, ногу тушите в снег, короче, засовывайте. Никита, на своих оставь. Я уже сам забил. Блядь, опять. Да и ты уже вообще вырывается. Бери свои носки отсюда. Где палочка была? У меня. Подкидывай, Даня. Да я уже замерз сам, задолбали. Бери, блядь. Давай. Да я думаю, мы уходим отсюда. Понятно? Что? Сейчас едим и уходим. Придурок. Это ты, баран. Это ты, Ай, блядь! если тебя наблюешь. Да хватит! Вова! Бери нахуй свою ногу с моих перчаток. Вот ты уйди, пидоращи ебучая. Кажется, ты задолбал. Да ты заебал мне тут варежки так везу. Иди нахуй. Вот сок. Я коллега маленький. Блин, а. Ой. Что? Тебя подошел загореть может. Отбитый. Вот этот, кто там, Никита. Дай колбасу. Да у меня же Да успеешь ты пожрать. Да иди ты нахуй, сам сожрал больше, чем у меня. Ага, блядь. Да? Ты мне даже тут нет. Ой, ты это запикай. Дайте колбасы. О, бляха, ну жопа. Я сейчас сушиться тоже сяду. Короче, Вот. О, давай мне быстрей. Каждому по кусочку. тебе. А чё она такая красивая? А дома красивая. Ребята, вот колбаска. Никита у нас накуренный. Чё ты ржёшь? А чё тут красивая? А дома красивая. Блин. Опять некрасивая, да? Да, Колечка, и красивая да, колбаска. Но у меня волосатая. На мои ноги похожи. Смотрите. Ай! А чё ногам так жарко? Это тандум верде форте. Убивает нас с тобой. Вы Дебилов. согрелись? Нет. Я нет еще. Убивает нас дебилов. Все проблемы помни. Это тантум верде форте. Пацаны, если что, то это запикай. А чё она тут некрасивая? Одно мы красивая. Почему? Так это Колю спроси. В общем, мы сейчас здесь находимся в подъезде. Костер нам ничего. Ну там чуть-чуть посидели, согрелись, потом пошли. Все равно ноги замерзли сильно. Сейчас мы сидим в падике здесь. Как? Ноги отогреваем. У меня вообще пятки я не чувствую. Вон Никита сзади сидит за камерой там. Он уже одел ботинки. Я также без ботинок. Тут теплее, чем на улице, раза в 3. Вон Таня поднимается. Там Колян как держится. На улице сейчас прохладно, ребята. Что? Ребята, вот у меня мокрые они.
сделал в коляску все. Вот Коля один матерится у нас тут. Друзья, короче, мы все уже приехали. Нас довезли на улице. Как тепло, но ногам было очень холодно. У меня до сих пор они холодные. Давайте поставьте лайк за то, что мы ходили туда. Там подпишитесь, сделайте репост данного видеоролика, оставьте свой хороший комментарий, что вы хотите видеть дальше, что будет и так далее в процветении моего канала. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.